приехал к нам и спросил, а сколько стоят колпаки у вас? Мы сказали 690 рублей. Он говорит, а дешевле? Мы говорим, ну без покраски 650 рублей. А еще дешевле. Ну, мы говорим, ну вот, есть вариант за 250 рублей. А он такой, с покраской? Конечно, с покраской. Вот вам еврейские колпаки сейчас будут. Это, честно говоря, очень дешево. Вообще-то будет. Ну покажи мне. Так, погоди, сейчас с той стороны.